Всем привет! Сегодня хочу еще вам показать еще один способ от кашля для детей, для взрослых. Это жженый сахар. Вот. Это у меня были конфетки сделаны детям из сахара, малинового варенья. Но они все слиплись у меня, не доели их. И вот по кусочкам я ломаю. И буду сейчас его жарить, этот кусочек. У меня сковорода нагрета. Сейчас я ее включу. И буду я поджаривать этот кусочек. Меня уже дети просят жженого сахара. Вот. Буду сейчас его растапливать и жарить. Вот он жарится, уже темнеет потихонечку. Сейчас растопится. Значит, жженый сахар — это вот, наверное, самый такой из наиболее таких старых способов лечения кашля. Я когда еще старший ребенок тоже болел, когда кашлял, ни сиропы никакие, ни таблетки нам не помогали. И вот я уже старших спрашивала, что чем вы лечили вот своих детей. И вот мне рассказали про такой способ. Жженый сахар. Кто-то на ложечке. На ложечку. У меня даже сын, ему сейчас 6 лет, он любит втихаря взять ложку, насыпать туда сахару и жарить. Включить газ и жарить. Приготовлено у него стакан рядом с водой. Он этот сахар, когда он загорится, так потемнеет, он его раз и в воду. И на ложке остается как конфетка. Он эту конфетку сосет, водичку, в которой макал этот жженый сахар, он пьет. И младшего своего поет, братика. В общем, вот так. Слава богу, что они это пьют. Вот и сейчас тоже я думаю, остаточное такое. Мы сегодня погуляли на улице. И дома уже началось такое остаточное. Ой, уже горячее такое. Тут осталась еще конфетка нерастопленная. Вот, выходит еще мокрота, которая еще не вышла. Такая небольшое отхаркивание есть. Думаю, попою-ка я их еще, ребятишек, жженым сахаром. В общем, вот так вот. Сейчас я его дотоплю. Налью водички сюда. И буду эту водичку наливать в стаканчик. И уже ребятишки будут у меня пить эту воду. Чтобы вся эта мокрота, которая еще осталась, не вышла. Чтобы она уже у нас вышла. И уже не переживала ни я, ни ребятишки не мучились уже этим кашлем. Вот он какой, видите, он темный, прям темный такой сахарочек. Я даже газ выключу, все уже. Она уже такой горелым сахаром таким пахнет. Ну, вкусно пахнет. И эти ребятишки любят. Вот тут по краям вообще такой у меня подгорел. В общем, делайте жженый сахар. Кто еще помнит, может, сами кто-то в детстве пили. Делайте, детей поите, и сами пейте, если вдруг, не дай бог, вы болеете, кашляете. Вспоминайте про этот метод, пользуйтесь и будьте здоровы.